Всем привет! Меня зовут Татьяна. Это канал «Рукодельница, живущая в горах». Это заключительная серия бюджетного ремонта на кухне в служебной квартире. Сегодня вас ждет организация хранения, текстиль и в конце видео смета ремонта. В это видео я также включила смету на переделку стульев. Еще в первой части я забыла показать, как до ремонта выглядел наш пол. Мы купили остатки хорошего линолеума, но немного не хватило по размеру. И добавили, где можно, по кускам. Таким образом удалось неплохо сэкономить. Делаем деревянную ступеньку. Мелочь, но с ней видно много лучше. Покрываю маслом Гаппа цвет 7100 в 2 слоя. Третий слой воск в масле, чтобы можно было мыть ступеньки. Кстати, это же масло я использовала и на подоконнике, и на столешнице. Время высыхания данного масла 24 часа. Полки, которые я показывала в прошлых сериях, им нашлось место. Их, кстати, делал мой муж. Далее я буду показывать по зонам, чтобы вам было понятнее. Да, у меня много открытых полок на кухне, но они меня совершенно не напрягают. А наоборот, мне так проще поддерживать постоянный порядок на кухне. Если вы считаете полки пылесборником, то явно вам не подходит такой вариант. Добавляем текстиль, убираем старые стулья и меняем их на советские, которые я реставрировала. А вот так выглядят часы в общем интерьере. Вместо дверок на кухонной тумбе будут просто шторки. Их я буду вешать на обычную пластиковую трубу. Почему не купить жалюзийные дверки, либо сделать их из фанеры? Объясняю. Жалюзийные дверки найти у нас очень сложно, и они дороже, чем на материке. А фанера стоит сейчас очень недешево. Ткань для обивки стульев на кухню и для текстиля на кухню я использовала необычную. Она называется DAK с водоотталкивающей пропиткой. Пришло время организовать систему хранения столовых приборов. Так как было ранее, меня совсем не устраивало. Во-первых, это создавало беспорядок
И, во-вторых, время от времени что-то выпадало. Перейдем к хранению различных специй. Я распечатала названия на вот такой самоклеющейся бумаге. И теперь буду их пересыпать в красивые баночки. Кстати, вот эти баночки икеевские. Но теперь ближайший Ikea и Fix Price нам очень далеко. И я приспособила вот такие обычные, но красивые баночки под хранение специй. Одна баночка где-то 11 рублей. Оконный текстиль в моем случае несет чисто декоративную функцию, потому что без каких-либо шторок смотрится как-то необжито, что ли. Перейдем к декору. Я не люблю, когда его слишком много, особенно если он стоит на полках. Вот тогда уж точно у меня будет пылесборник. А когда его немножко, то почему бы и нет. И моя вышивка, которая так долго ждала своего часа. Начала я вышивать ее, когда еще мы с супругом были только знакомы, но не жили вместе. И уже тогда я знала, что она будет стоять именно на кухне. Добавим немножко растений. И, кстати, одно из них, драцену, пожевала моя кошка. Почему-то раньше она была абсолютно равнодушна к растениям, а именно к драцене проявила интерес в первую же ночь. Поэтому, если у вас есть коты, то не покупайте это растение. Ну, а я же буду его прятать повыше. А теперь давайте вспомним, какая кухня была до ремонта. Кто не смотрел первую часть переделки кухни, то напомню, что мы сделали самый бюджетный ремонт, просто поклеили обои, потому что находиться и готовить на кухне, когда мы только заехали, было просто невозможно. А теперь результат.
А сейчас сравним фото, когда мы только получили ключи от квартиры, и нынешний результат. Как и обещала, вот смета на ремонт кухни. Возможно, я что-то забыла, либо упустила, но если и забыла, то что-то незначительное. Это уже сильно не повлияет на окончательную сумму. Все цены я указывала кратно полной таре. То есть понятно, что у меня остались какие-то материалы, к примеру, больше половины банки серой акриловой краски. Но мы же не идем в магазин и не просим отлить нам 200 мл чего-нибудь, потому что нам не нужно столько много. А было бы немножко нечестно по отношению к вам так хитрить, снижая при этом общую сумму, затраченную на ремонт кухни. Спасибо, что досмотрели видео до конца. Увидимся совсем скоро в следующих роликах.